Даже спустя годы волонтерства, есть истории, которые способны нас искренне удивить. В этой истории собаку спасла другая собака. Это можно назвать самым настоящим чудом, ведь если бы не другое четвероногое создание, то дни бедняжки были бы сочтены. Белла потащила свою хозяйку в сторону во время обычной лесной утренней прогулки. И Ирина не поняла, куда собака пытается ее отвести, но безропотно пошла в нужном направлении. Белла скулила и всячески пыталась указать хозяйке на что-то. Сугроб, к которому они подошли, внезапно начал двигаться. Ирина заметила, что снег вокруг него заметно подтаял. На деле сугроб оказался белым мешком. Он был теплым, поэтому и растаял снег вокруг него. В мешке, очевидно, кто-то находился. И этот кто-то был еще жив, движение не прекращалось. Ирина позвала подругу, вдвоем женщины развязали мешок и вытащили из него собаку. Малышка была практически мертва, у нее опух и посинел язык. Собачка не могла стоять, еле-еле выползя на снег и рухнув как подкошенная, уткнувшись мордой в сугроб. Подруги отнесли бедняжку в теплый дом и попытались отогреть, а еще осторожно искупали и поставили перед ней миску с едой. Но собака ни на что не реагировала, даже еда не вызвала у нее любопытства. Несчастное животное было слишком слабым, чтобы есть и двигаться, оно просто лежало, будто куча тряпья. Пришлось незамедлительно вызвать ветеринаров, которые забрали собаку в клинику. Жуля, такое имя Ирина дала найденной бедняжке, весила лишь треть от своего нормального веса. Ветеринары не смогли понять, похудела она уже сидя в мешке, или была в таком ужасном состоянии тогда, когда ее в него посадили. Собака фактически состояла из костей и кожи, никаких мышц у нее не было и в помине. Зрелище было впечатляющим и пугающим. Жуля умирала, это было понятно всем. Сложно сказать, почему ее хозяева поступили так бесчеловечно. Вместо того, чтобы просто выгнать ненужное животное, так у Жули были бы хоть какие-то шансы на выживание. Они предпочли засунуть собаку в мешок, обрекая на погибель. Ничего более жестокого просто нельзя вообразить. Если бы не Белла, то Жуля просто умерла бы, потому что не могла помочь себе самостоятельно. В таких условиях выжить не просто сложно, а практически нереально. Каждый день Жуле ставили капельницы. Сначала собака все так же не реагировала ни на что, еду ей давали силой, потому что она все еще не проявляла к ней никакого интереса. Казалось, Жуля не была заинтересована в том, чтобы продолжать жить. Однако ветеринары делали все, что могут, чтобы спасти бедняжку, помочь ей выжить несмотря ни на что. Постепенно собака начала есть самостоятельно. Но она все еще не вставала со своей лежанки, даже в туалет ходила под себя. Жуля была совершенно обессилена. Прошла неделя, и случилось нечто невероятное, собака встала. Она тут же упала, ведь ее мышцы были совсем атрофированы. Но и это уже было прекрасным результатом. Ветеринары боялись, что Жуля вообще не сможет ходить. Теперь же им стало спокойнее, ведь опасения не оправдались. Очевидно было, что рано или поздно Жуля снова встанет на ноги. Через несколько дней собака впервые поела сама с огромным аппетитом. Она потянулась к миске с таким энтузиазмом, которого еще совсем недавно от нее нельзя было ожидать. Жуля так и не смогла подняться, чтобы приблизиться к еде, поэтому тянулась вперед одной лишь мордочкой. В капельницах окончательно отпала необходимость. Теперь Жулю можно было лечить в доме. Собака начала пытаться понемногу ходить и даже вышла на улицу, совсем ненадолго, но ее прогресс не мог не впечатлять. Полное выздоровление займет еще очень много времени. Когда Жуля поправится, ее стерилизуют. После этого Ирина собирается начать искать для собачки любящую семью. Крыша над головой и заботливые люди должны стать для страдалицы компенсацией за все, что ей пришлось пережить. Если понравилась история, подпишитесь на канал. Всем добра, любите животных.